Ситуация очень вызывает у нас обеспокоенность, как у ассоциации и, в принципе, у всех предприятий, которые входят в нашу организацию. Потому что такой э Уважаемое такое предприятие, как Побужский ферроникелевый комбинат, он является нашим членом с 2002 года. И с тех пор ну, мы видели, там, я лично видел, да, как город, в котором расположено это предприятие, как само предприятие, насколько оно было модернизировано, насколько ожил этот город, который отапливался дровами, и это предприятие, которое провело туда, в принципе, газопроводную нить. Значит, все-таки предприятие на сегодняшний день и содержит, и сохраняет рабочие места в этом регионе, который, в принципе, Кировоградская область достаточно такой, как у нас все знают, слабый регион с точки зрения промышленного производства. Значит, те э, модернизации, которые были проведены на этом предприятии, они э, даже были, вот по нашей информации, скопированы некоторыми предприятиями китайскими вплоть до букв. Э, ну, китайцы приезжали, фотографировали, смотрели, как эти трубчатые печи работают. Э, что было сделано с точки зрения там, экологического в регионе, и ставили точно такой же завод у себя. И когда приезжали там, наши делегации смотреть производство аналогичное в Китае, то есть стояли там русские буквы на этих подстанциях, вопрос был, а зачем там эти буквы, зачем эти надписи на русском языке? То есть народ говорит, так, а вот, так по технологии положено. Это то, что касается как бы, самого предприятия. То, что касается группы Solvay, которая инвестирует в это предприятие с 2002 или 2003 -го года. То есть очень, тоже такая достаточно большая инвестиционная компания. Мы встречались с ней, вот с ребятами на, в прошлом году, в конце года, и проводили совместный пресс-брифинг, как бы, показывая, что эта компания не то, что... Э, как бы нормальный прозрачный европейский инвестор который действительно вкладывает в это предприятие большие деньги и планирует как бы производить товар на этом предприятии также силway был у нас как вы знаете недавно прошел международный ферросплавный конгресс научно-технический то есть это не маркетинговая это чистая наука чистые технологии где были представители более 50 стран мира это было 1 3 июня в городе киев.